Блаженни непорочные в путь, ходящие в законе Господни. Блаженни испытающие сведения Его, всем сердцем взыщут Его, не делающие бы беззакония в путях Его ходиша. Ты заповедалась и заповеди Твои сохранить зело, дабы исправились пути мои и сохранить оправдание Твое. Тогда не постыжусь, я б нигда презреть именно вся заповеди Твоя. Исповемся Тебе в правости сердца, в нигда научитимися судьбам правды Твоей. Оправдание Твое сохраню, не остави меня до зела. В часом исправит юниши путь свой, в нигда сохраните словеса Твоя. Всем сердцем моим взыска к Тебе, не отрини меня от заповедей Твоих. В сердце моим скрых словеса Твоя, я когда не согрешу Тебе. Благословенись и Господи, научи меня оправданием Твоим. Уст нама моима возвести все судьбы уст Твоих. На пути сведений Твоих насладихся, яко во всяком богатстве. В заповедях Твоих поглумлюсь и уразумею пути Твоя. В оправданиях Твоих поучусь, я не забуду словес Твоих. Воздашь рабу Твоему, живи меня и сохраню словеса Твоя. И открой очи мои и уразумею чудеса от закона Твоего. Пришлец, а здесь им на земле не скры от меня заповеди Твоя. Возлюби душа моя, возжелать и судьбы Твоя на всякое время. Сопротивлюсь и гордым, проклять и уклоняющиеся от заповедей Твоих. Отыми от меня понос и уничижение, яко сведений Твоих взысках. Ибо сидоша князи и намя клеветаху, раб же Твой глумляшися в оправдании Твоих. Ибо сведение Твое, поучение мое есть, и совете мои оправдание Твоя. Припес земли, душа моя, живи меня по словеси Твоему, пути мои возвестих, и услышал меня и сеет, научи меня оправданием Твоим. Путь оправданий Твоих вразуми меня и поглумнюся в чудесах Твоих. Воздрема душа моя от уныния, утверди меня в словесах Твоих. Путь неправды отстави от меня, и законом Твоим помилуй меня. Путь истины изволих, и судьбы Твоя не забых. Прилепихся сведением Твоим, Господи, не посрами меня. Путь заповедей Твоих текох, игда расширилось и сердце мое. Законоположи мне, Господи, путь оправданий Твоих, и взыщу и выну. Вразуми меня, испытаю закон Твой, и сохраню и всем сердцем моим. Настави меня на стезю заповедей Твоих, яко Твою восхотев. Преклони сердце мое во сведение Твое, а не блихоимство. Отврати очи мои, еже не видите суеты, в пути Твоем живи меня. Постави рабу Твоему слово Твое в страх Твой. Отыми поношение мое, еже не пщевах, яко судьбы Твоя благи. Все возжелах заповеди Твоя, в правде Твоей живи меня. И да придет на меня милость Твоя, Господи, и спасение Твое по словеси Твоему. И отвечаю поношающими слово, яко упавах на словеса Твоя. И не отмени уст моих словесе истина до зела, яко на судьбы Твоя уповах. И сохраню закон Твой войну век и век века. И хождах в широте, яко заповеди Твои в взысках, и глаголах о сведениях Твоих пред цари, и не стыдяхся, и поучахся в заповедях Твоих, я же возлюбих зело, и возлего груцы моих к заповедям Твоим, я же возлюбих, и глумляхся во оправданиях Твоих, помяни словеса Твоя рабу Твоему, их же упование дал мне иси. Кто меня утеши во смирении моем, яко слово Твое живи меня, горди законопреступоваху до зела, от закона же Твоего не уклонихся, помянух судьбы Твоя от века, Господи, и утешихся, печаль прият мне от грешник, оставляющих закон Твой, пета бях у мне оправдание Твое на месте пришествия моего, помянух в ночи имя Твое, Господи, и сохраних закон Твой, сей бысь мне, яко оправданий Твоих взысках, час мои сей, Господи, и грех сохранить и закон Твой, помолихся лицу Твоему всем сердцем моим, помилуй меня по словеси Твоему, помысли к пути Твоя и возврати к нозе мои возведения Твоя, уготовихся и не смутихся, сохраните заповеди Твоя, уже грешник, обязавшийся мне и закона Твоего не забых, полунощи восстах исповедайтесь от Тебя о судьбах правды Твоей я, причастника озесим всем боящимся Тебе и хранящим заповеди Твоя. Милости Твоей я, Господи, исполни земля, оправданием Твоим научи меня. Благость сотворилась и с рабом Твоим, Господи, по словеси Твоему. Благости и наказанию и разуму научи меня, яко заповедям Твоим веровах. Прежде даже не смирите меся, а с прегреших, всего ради слова Твое сохраних.
Благости Ты, Господи, и благостью Твою научи меня оправданием Твоим. Умножишься на меня неправда гордых, а же всем сердцем моим испытаю заповеди Твоя. Усилися, яко млеко сердце их, а же закону Твоему поучихся. Благо мне, яко смирил мя иси, яко да научусь оправданием Твоим. Благ мне и закон уст Твои, паче тысяч злата и сребра. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Руси Твои сотвористи мя и создасти мя, вразуми мя и научуся заповедям Твоим. Боящиеся Тебе узрят мя и возвеселятся, яко на словеса Твоя уповах. Разуме, Господи, яко правда судьбы Твоя, и воистину смирил мя и сей. Будешь же милость Твоя, да утешит мя по словеси Твоему, рабу Твоему. Да придут мне щедроты Твоя, и жив буду, яко закон Твой поучение мое есть. Да постыдятся гордии, яко неправедно беззаконно вожжена мя, аз же поглумлюсь и в заповедях Твоих. Да обратят мя боящиеся Тебе и ведящие сведения Твоя. Буди сердце мое непорочно в оправданиях Твоих, яко да не постижуся. Исчезает во спасение Твоя душа моя, на словеса Твоя уповах. Исчезоши очи мои в слово Твое глаголющее, когда утешишь имя. За небо их яко мек наслание, оправданий Твоих не забых. Колика есть дни раба Твоего, когда сотворишь мя отгоняющих мя суд. Поведаша мне законопреступницы и глумление, но не закон, яко закон Твой, Господи. Вся заповеди Твоя истина, неправедно погнаши мя помази ми. В мале не скончаши меня на земле, аз же не оставих заповедей Твоих. По милости Твоей живи мя и сохраню сведения уст Твоих. Вовек, Господи, Слово Твое пребывает на небеси. В род и род истина Твоя основал есть и землю и пребывает. Учинением Твоим пребывает день, яко всяческая работа на Тебе. Яко аще бы не закон Твой поучение мое был, тогда оба погибл бы их во мне смирении моем. Вовек не забуду оправданий Твоих, яко в них оживил мя иси. Твой есть има, спаси меня, яко оправдание Твое в взысках. Меня ждаша грешницы погубить имя, сведение Твое разумех. Всякий окончинный видит конец, широка заповедь Твоя зело. Кой возлюбих закон Твой, Господи, весь день поучение мое есть. Паче враг моих умудрил меня исти заповедью Твоей, яко век моя есть. Паче всех учащих меня разумех, яко сведение Твое поучение мое есть. Паче старец разумех, яко заповеди Твоя в сысках, от всякого пути лукаво возбраних ногам моим, яко да сохраню словеса Твоя, от судеб Твоих не уклонихся, яко Ты законоположил мне иси, кой сладка гортани моему словеса Твоя, паче меда устом моим, от заповедей Твоих разумех, сего ради возненавидек всяк путь неправды, светильник ногам моим, и закон Твой, и свет стезям моим. Клякся и поставик, сохраните судьбы правды Твоей я. Смирикся до зела, Господи, живи мя по словеси Твоему. Вольное уст моих благоволи же, Господи, и судьбам Твоим научи мя. Душа моя в руку Твоею выну, и закона Твоего не забых. Положишь грешницы сеть мя, и от заповедей Твоих не заблудих. Наследовок сведения Твое вовек, яко радование сердца моего суть. Преклони к сердце мое сотворите оправдание Твое век за воздаяние. Законопреступные возненавидих, закон же Твой возлюбих. Помощник мой и заступник мой и святый, на словеса Твоя уповах. Уклонитесь от меня, лукавнующие, испытаю заповеди Бога моего. Заступи меня по словеси Твоему и жив буду, и не посрами меня от чаяния моего. Помози мне и спасусь, и поучусь во оправданиях Твоих выну. Уничижились и все отступающие от оправданий Твоих, яко неправедно помышления их. Приступающие они в щевах все грешные земли, сего ради возлюбих сведения Твоя. Пригвозди страху Твоему плоти моя, от судеба Твоих убоякся. Сотворих суд и правду, не предашь меня обидящим мя. Восприми раба Твоего во благо, да не оклеветают меня гордии. Очи мои исчезости во спасение Твое и в слово правды Твое я. Сотвори с рабом Твоим по милости Твоей и оправданием Твоим научи мя. Раб Твой есть и маз, вразуми мя и увем сведения Твоя.
Время сотворите, Господи, и разоришь закон Твой. Всего ради возлюбих заповеди Твоя, паче злата и топазия. Всего ради ко всем заповедям Твоим направлякся, всяк путь неправды возненавидях. Дивность видения Твоя, сего ради испытая душа моя. Явление словес Твои просвещает и вразумляет младенцы. Уста мои отверзок и привлекло к дух, яко заповеди Твоих желах. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Призри на мя и помилуй мя по суду любящих имя Твое. Стопы мои направи по словеси Твоему, и да не обладает мною всякое беззаконие. Избави мя от клеветы человеческие, и сохраню заповеди Твоя. Лице Твое просвети на раба Твоего, и научи мя оправданием Твоим. Исходище в одная из ведости очи мои, понеже не сохрани закона Твоего. Праведен еси, Господи, и прави суди Твои. Заповедал еси правду сведения Твоя и истину зело. Истаяла мя еси ревность Твоя, яко забыши словеса Твоя в рази мои. Разжено слово Твое зело, и раб Твой возлюбие. Юнейший аз есим и уничижен, оправданий Твоих не забых. Правда Твоя, правда вовек, и закон Твой истина. Скорби и нужде обретоши мя заповеди Твоя, поучение мое. Правда сведения Твоя век, вразуми мя и жив буду. Возвах всем сердцем моим, услыши мя, Господи, оправдание Твоя взыщу. Возвах Ти, спаси мя и сохраню сведения Твоя. Предварих в безгодии и возвах на словеса Твоя уповах. Предваристи очи мои ко утру, поучитесь словесем Твоим. Глас мой услыши, Господи, по милости Твоей, по судьбе Твоей живи мя. Приближившися, гонящий мя беззаконием, от закона же Твоего удалишися. Близися Ты, Господи, и все пути Твои истина. Из первопознах от сведений Твоих, яко век основал я еси. Вишь смирение мое и изми мя, яко закона Твоего не забых. Суди суд мой и избави мя, словеси ради Твоего живи мя. Далече от грешных спасения, яко оправданий Твоих не взыскаша. Щедроты Твоя многие, Господи, по судьбе Твоей живи мя. Мнози изгонящие мя и стужающие мя, от сведений Твоих не уклонихся. Видях неразумевающие и истаях, яко словес Твоих не сохраниша. Вишь, яко заповеди Твои возлюбих, Господи, по милости Твоей живи мя. Начало словес Твоих истина, и вовек вся судьбы правды Твоей я. Князи, погнаши мя туне, и от словес Твоих убоясь сердце мое. Возрадуюся аз о словесех Твоих, яко обретая корысть многу. Неправду возненавидях и омерзих, закон же Твой возлюбих. Седмирицию днем хвалихтя о судьбах правды Твоей я. Мир мног любящим закон Твой, и несим соблазна. Чаях спасения Твоего, Господи, заповеди Твоя возлюбих. Сохрани душа моя сведения Твоя, и возлюби я зело. Сохрани заповеди Твоя и сведения Твоя, яко все пути мои пред Тобою, Господи. Да приближится моление мое пред Тя, Господи, по словеси Твоему вразуми мя. Да внизи прошение мое пред Тя, Господи, по словеси Твоему избави мя. Отрыгнут уст не мои пения, егда научишь мя оправданий Твоим. Провещает язык мой словеса Твоя, яко вся заповеди Твоя правда. Да будет рука Твоя, еже спасти мя, яко заповеди Твоя изволих. Вожила к спасение Твое, Господи, и закон Твое поучение мое есть. Жива будет душа моя, и восхвалится, и судьбы Твоя помогут мне. Заблудих, яко овча погибшая, взыщи раба Твоего, яко заповеди Твоих не забых. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.